Девчата, у вас такие красивые костюмы, но я вот знаю, откуда они появляются. Но я думаю, зрителям будет очень интересно. Во-первых, я знаю, что у вас 4 комплекта этих костюмов. Давай начнем с того, что Митрофановна завидует девчонкам. У нас всего 2 комплекта, а у них больше, чем 4. Не, ну если у нас поискать, там тоже найдем побольше. А у них 4, да. А как появляются вот эти костюмы? Расскажите телезрителям. Дело в том, что мы их шьем сами, мы их сами придумываем, покупаем сами ткань, разрабатываем дизайн и потом шьем. Благо все рядышком. Главная портниха у нас Татьяна. Мария искусница своя. Да, есть в коллективе. она начала нам шить костюмы. И вот сколько у нас костюмов, все она шила. Она вообще Ну, у нас кроме вот молодца. этих, Летние костюмы. Да, это нам Подарил администрация, да. Глинкин Александр Александр Васильевич, да. И мы тоже долго-долго думали, как их сделать. Ну и вот в народном плане все. То есть мы все сами разработали, и ткань сами купили, нам портнихи только это все сшили. фасон, Да, все это А долго. я хотела сказать, что кокошники для всех костюмов у нас делает Любовь Ириновна сама. Ну, мастера на все руки. Это да, Всё это сами. мы все сами. Молодцы. Поэтому у нас вот такое разнообразие. Ну, это вот такое хорошее отношение к творчеству. И я бы сказал, вот названа была фамилия Глинкин Александр Васильевич, глава сельского поселения. Вот очень многое в поселке зависит от главы, от руководителя. У нас и Митрофановна неплохо одета, и девчонки красавицы. Всегда деньги найдутся, если понятно, что они в дело, да. Поэтому не жалко никаких денег. И девчонки поют, и у нас много в Кременку или других коллективов. А каждый из Любавы отдельная личность, отдельный лучик, как сказать, в нашем большом царстве Кременкульском. 3 из них работают Представишь? в Доме культуры. Конечно, представлю. Любовь Барбышева вот работает в Доме культуры. Нина Шукшина работает в Доме культуры. Галина Михайловна Зыкова работает в Доме культуры. Поэтому вот им проще в том плане, что они всегда рядом, они видят друг друга, они могут разрабатывать костюмы. Таня Гордеева. Почти в клубе работаю. Напротив клуба. Да. Лена Ботова и Роза Кайбелева. Ну, они все работают, поэтому репетируем мы как бы уже в нерабочее время. Я знаю, что у них есть проблемы дома, дела, семья, но тем не менее они настолько любят вот это творчество, что они спешат все время на репетицию. Ну и мы стараемся шагать вперед для того, чтобы повышать профессионализм, подбирать интересный репертуар. И я им за это очень благодарен. Споем что-нибудь, девчонки? В репертуаре нашего коллектива есть народные песни, авторские, современные. И мы хотим вам предложить спеть одну из авторских песен Геннадия Ивановича Зыкова. А я и гармошку уже приготовил. Называется она «Кума». Кума. Пили чай и самоваром с кумой, мимо окон шел в базар кум домой. Новый галстук замечаю я на нем, не попить ни кума чаю, но втроем. А кума, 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 да ты никак сошла с ума, давно я примечаю, наверное, прощаю. А кума, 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 да ты никак сошла с ума, давно я примечаю, наверное, прощаю. Загорел над самоваром огонек, заглянул куме с товаром куманек. Засверкали вилки, ложки, стопочки, заморгали на гармошке кнопочки. А кума, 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 да ты никак сошла с ума, давно я примечаю, наверное, прощаю. А кума, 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 да ты никак сошла с ума, давно я примечаю, наверное, прощаю.
с ума, давно я примечаю, наверное, скучаю. Приходите вечером, когда делать нечего, может, чашку чаю выпьем по случаю. Приходите вечером, когда делать нечего, может, чашку чаю выпьем по случаю. Задорная песня, боевая прям. Да, и чаек у нас к месту. Да, так и хочется чашку чаю. Девчата, ну, конечно, традиционный вопрос о ваших планах. Расскажите немножко, у вас же, я знаю, концертов вот просто очень много. И знаю, что 11 декабря в Доме культуры железнодорожников будет ваш сольный концерт большой. 2 слова расскажите об этом. Мы рады, мы любим выступать. Приглашаем всех на этот концерт. Будем очень рады. Вас будут ждать сюрпризы, диски. Я думаю, вам понравится. Это а еще у нас 11 будет... декабря в 12 часов в Доме культуры железнодорожников. Да. Ну и, конечно, у нас в начале 2017 года будет творческий вечер, посвященный юбилею нашего ансамбля. Тоже приглашаем всех жителей нашего поселения, ну и в районного центра, конечно. А я хочу пригласить всех телевизионных зрителей на все мероприятия, которые будут проходить в Дворце железнодорожников, на мероприятия областного клуба гармонистов. Много, очень много хороших и интересных концертов и с участием телевидения областного, где вы можете быть участником этой концертной программы и вот вместе с нами, с артистами. Приходите обязательно.